Здравствуйте, в эфире новости Татарстана. Сегодня понедельник, 9 июня. Начинаем новую рабочую неделю. Все самое важное и интересное в ближайшие полчаса. В студии работает Алия Хайрудинова. Длинные июньские выходные в Татарстане унесли жизни 3 человек. На трассах в ДТП погибли 2 взрослых и ребенок. За жизнь еще 2 пострадавших, 33-летнего мужчины и его 9-летнего сына, борются врачи. Аварии произошли в Рыбно-Слободском, Апастовском и Верхнеуслонском районах. По предварительной информации, во всех случаях водители превысили скорость. Один из них был злостным нарушителем ПДД. Подробности страшных ДТП у Алены Струминской. Эти страшные кадры сняты в Верхнеуслонском районе. Здесь, недалеко от Иннополиса, столкнулись минивэн и грузовик. Видно, автомобиль всмятку, повсюду разбитое стекло, искореженные металлы, следы крови. Машину с места ДТП увез эвакуатор. За рулем иномарки был 33-летний мужчина. В салоне 2 его детей. Водитель автомобиля Nissan совершил столкновение с автомобилем Ивека, который двигался в попутном направлении. В результате дорожно-транспортного происшествия пассажир, ребенок автомобиля Nissan скончался на месте происшествия. Это была 3-летняя девочка. Она находилась в автокресле и пристегнута, но это не спасло малышку от удара такой силы. В 7-ю Казанскую горбольницу экстренно госпитализировали отца малышки и ее 9-летнего брата. Мужчина сейчас в реанимации, в тяжелом состоянии. Мальчика перевели в ДРКБ. За его жизнь борются врачи. По данному факту возбуждено уголовное дело по части 3 статьи 264 Уголовного кодекса Российской Федерации. Нарушение правил дорожного движения, повлекшее по неосторожности смерть человека. Ход и результаты расследования находятся на контроле надзорного ведомства. Это уже Рыбно-Слободский район и еще одно ДТП с участием грузовика. Все случилось в воскресенье. 18-летний водитель «Лады» на большой скорости влетел в впереди стоящий большегруз. Его пассажир погиб. Самого водителя госпитализировали. В ГАИ сообщили, за рулем он всего 5 месяцев. За это время неоднократно нарушал ПДД, превышал скорость и игнорировал ремень безопасности. Смертельное ДТП накануне произошло и в Апастовском районе. 19-летний водитель «Лады» ехал по трассе на большой скорости, не справился с управлением, вылетел в кювет и погиб. Его пассажира госпитализировали. Позже выяснилось, у парня не было водительских прав. Кто дал ему машину и посадил за руль, будут выяснять автоинспекторы. С начала года на дорогах Татарстана произошло 1207 аварий с пострадавшими. В них погибли 104 человека. Алена Струминская, ТНВ, Татарстан. Большой пожар сегодня утром произошел в Казани. В поселке Юдино загорелись пластиковые кубы с растворителем. Он растекся по территории, и огонь охватил 500 квадратных метров. МЧС присвоила пожару 3-й номер сложности. Горело так мощно, что клубы черного дыма жители видели практически во всех районах города. Была угроза распространения огня. Спасателям пришлось и тушить, и защищать находившиеся рядом железнодорожные цистерны и другие строения. В 10:40 возгорание локализовали. Через 20 минут потушили полностью. Эти кадры на месте происшествия снял наш оператор. Как видим, кубы сгорели полностью, цистерны еще дымят. Огонь тушили 60 спасателей. Причину происшествия будут устанавливать дознаватели. 3 часа сегодня было закрыто небо над Татарстаном. Ограничения ввели в 3:30. Казанский аэропорт не принимал и не отправлял рейсы. Ситуация стабилизировалась лишь в половине 7 утра. Как сообщила Минобороны, за ночь над регионами России сбили 49 дронов. В соседней Чувашии 2 из них упали на территорию научно-оборонного предприятия в Чебоксарах. Его работа сейчас приостановлена. Еще 2 дрона нашли в полях Чебоксарского и Красноармейского районов. Сегодня в Ахитовском суде Казани начался процесс по возмещению убытков в результате атаки беспилотников на столицу в декабре прошлого года. Истец – житель города Натик Искандаров. Он живет в доме на улице Красной Позиции. 21 декабря его машину повредили обломки дрона. Сейчас казанец просит суд о возмещении затрат на восстановление авто. Ответчиком выступает исполком Казани.
Был проведен осмотр места происшествия. Там не только его автомобиль, там все. То есть это одно общее дело. Там все вот эти потерпевшие, они в рамках одного дела проходят. И те, у которых жилье было повреждено, и те, у которых автотранспортные средства. И это все в рамках уголовного дела. Он был допрошен в рамках этого дела, был признан потерпевшим, был признан гражданским истцом. Там повреждения были очень серьезные, поскольку была крыша повреждена, прямо пробита осколком. Двери, капот, там, я не знаю. В общем, повреждения были серьезные. Вот, поэтому и сумма такая набралась, довольно-таки, значительная. О какой сумме идет речь и почему пришлось отложить заседание суда, расскажут мои коллеги в программе «Вызов 112» в 8 и 10 часов вечера. Вы наш главный защитник Татарстана. Очень бы хотелось, чтобы вы приняли участие в предстоящих выборах. С таким предложением обратилась к Раису Республики супруга бойца СВО, мама 3 детей Римма Сыдыкова. Это произошло на встрече Рустама Минниханова с координаторами фонда «Защитники Отечества». Она прошла в честь Дня социального работника в Казанском центре восхождения. Римма Сыдыкова с 2023 года работает координатором в фонде. Она передала Раису Республики привет от сослуживцев супруга и поблагодарила его за поддержку бойцов. Рустам Минниханов заверил, что поддержка бойцов СВО и их семей всегда будет в приоритете у властей республики. Он также передал слова приветствия супругу Риммы Сыдыковой и всем бойцам, которые служат вместе с ним. Я просто хочу сказать, что я лично ощущаю вашу поддержку для таких вот семей, для татарстанцев, для детей, их будущего, то, что вы делаете для нас. Вот в средствах массовой информации мы видели новости о том, что у нас предстоят скоро выборы. Я все-таки очень бы хотела, чтобы вы приняли участие в предстоящих выборах. Если вы пойдете, я тоже вместе с вами. Поскольку все-таки, да, вы наш главный защитник Татарстана, и вы наш лидер. И я думаю, что это не только мое мнение. Я думаю, все меня поддержат. Договорились? Да. Встреча Раисы с координаторами фонда «Защитники Отечества» и социальными работниками прошла в обновленном центре восхождения. Его капитально отремонтировали, закупили специальное оборудование. С этого года помощь здесь оказывают участникам СВО. Для них организованы реабилитация и лечение. Репортаж Алены Струминской. У подопечных центра восхождения Рустам Минниханов интересуется их здоровьем и успехами в реабилитации. Одна из них подарила Раису свою картину. Рустаму Минниханову провели экскурсию по реабилитационному центру. Здесь обновили кабинеты психолога, физиотерапии, массажа и другие. Закупили новейшее оборудование. Восхождение работает почти 20 лет, и это первый капремонт. За это время лечения здесь прошли больше 12 тысяч человек. С этого года начали реабилитацию бойцов СВО. Раис пообщался с ними лично. Желаю. Нормально? Откуда? Агресс. Молодец. Артур Цыганов отправился в зону спецоперации в 2022 году. Во время боев в Луганской области получил серьезное ранение и лишился ноги. Уколы, электрофорез и психологический какой-то очки, что ли, одевали. У психолога были? Да, у психолога. Мне понравилось. Помогаем обрести душевное спокойствие, равновесие, снижает тревогу, стресс. На данный момент у нас СИГВЕТ есть и аудиовизуальная коррекция эмоциональных состояний. Для участников СВО в центре организовали стационар на 40 мест. Там они живут, пока идет лечение. Помощь получили уже 27 бойцов. Так как мы работаем только в режиме полустационара до этого, нам выделены средства для того, чтобы мы провели ремонт и открыли стационарное отделение с тем, чтобы ребята из республики могли воспользоваться нашими возможностями в реабилитации. Ваш труд – благородное дело, отмечает Раис на встрече с координаторами фонда «Защитники Отечества» и социальными работниками. Ее приурочили ко Дню соцработника, который вся страна отметила накануне. В этой сфере в Татарстане трудится почти 10 тысяч человек. Наша забота вместе с вами
такие центры региональные создавать, готовить людей, с ними же тоже надо уметь общаться. Поэтому со словами высокого уважения к вашему труду. На встрече соцработники и координаторы фонда со всей республики. Они рассказали рейсу об успехах своих подопечных, вышли с различными инициативами. Например, ввести льготы на оплату высшего образования для многодетных мам соцработников. У меня дочь учится в торговом техникуме. За год 80-100 тысяч платить надо. Но я это понимать не могу. После встречи Рустам Минниханов вручил соцработникам ряд государственных наград и передал Минсоцзащиты сертификат на 18 служебных машин. Алена Струминская, Алмаз Зиединов, ТНВ, Казань. Сегодня райис Татарстана Рустам Минниханов в Доме правительства встретился с председателем Минского горисполкома Владимиром Кухаревым. Обсудили аспекты дальнейшего сотрудничества по самым разным направлениям, реализацию совместных проектов. Напомним, сейчас в столице республики проходит деловой форум «Минск и Казань. Побратимство. Новый драйвер развития». Сегодня же в ратуше подписали комплексную программу развития межмуниципального сотрудничества между Казанью и Минском. Свои подписи поставили главы городов побратимов Ильсур Медшин и Владимир Кухарев. Сейчас в Казани проходят Дни Минска. Сегодня прошел деловой форум «Минск и Казань. Побратимство. Новый драйвер развития». Мэр Казани отметил особые отношения со столицей Беларуси. В качестве примера привел казанские автотранспортные предприятия, которые приобрели у Минского завода 490 автобусов, у Белкоммунмаша 40 трамвайных вагонов. Совсем недавно Минский автозавод поставил в Казань 64 новых троллейбусов последнего поколения. Проект жилого дома по улице Фаткуллина в Казани нужно доработать. Причина – спорное цветовое решение. Об этом заявил Рустам Минниханов на заседании межведомственной комиссии по градостроительной застройке в Доме правительства. Одобрение получили здание бывшего ЦУМа. Здесь разместят центр ремесел. Также одобрили строительство гостиницы, торгового центра и пристроя по улице Тукая. Административный комплекс с паркингом появится на Подлужной. Одобрили проект учебного корпуса КГСУ на Калинина. Райс подчеркнул, здание, где будут учиться архитекторы, должно быть красивым. Получил одобрение водный комплекс на Кировской дамбе с видом на Кремль. Всего рассмотрели 20 казанских проектов. Еще 3 объекта появятся в Свияжске. Это 2 жилых дома и жилой квартал. Все они повторяют историческую застройку острова. Проекты строительства в центре Чистополя нужно доработать, сказал Рустам Минниханов. Помочь району должен и КГСУ. Это же наше лицо. Самый лучший должен быть. Самый лучший. Национальные праздники, кино под открытым небом, спортивные турниры и концерты – все это лето в Татарстане. О сути нового масштабного проекта, созданного по инициативе Райса Республики, рассказали на специальной пресс-конференции «Лето в Татарстане». Это не просто афиша более 500 мероприятий, а целая карта культурной и туристической жизни республики. Рамиль Шайдуллин продолжит тему. По сути, для каждого жителя или гостя республики «Лето в Татарстане» – это сайт, зайдя на который даже через смартфон можно будет посмотреть, где и в какой момент что будет происходить. Для этого достаточно ввести лето2025tatar.ru, и вот оно, все видно на экране. В каждом районе своя изюминка. В Камском устье фестиваль рыбацкой ухи, в Елабуге Спасская ярмарка, в Балтасях этнофестиваль Шишмамангнара, а в Алексеевском можно покормить страусов. «Лето в Татарстане» – это не просто календарь мероприятий, а жизнь во всех ее проявлениях. Первая неделя лета уже позади. Я надеюсь, что не только погода, но и события в Татарстане, в наших городах, малых и больших, в столице, показали, насколько насыщенным, насколько интересным будет это лето. Проект «Лето в Татарстане» инициирован Рустамом Миннихановым. В программе сотни событий, от традиционных ремесел до гастрономических фестивалей. Особое внимание этнокультуре и истории республики. Представить лето без культуры, наверное, сложно, невозможно, особенно в республике Татарстан. Сабантует дни удмуртской, чувашской, мордовской, кряшинской культуры. Каждый гость может найти для себя что-то новое и открыть Татарстан с другой стороны. Хотелось бы отметить о проекте, который будет проходить в рамках проекта «Лето
в Татарстане кино плюс парк. В Казани, в Бугульме, в Лениногорске, Азнакаево, Набережных Челнах, в Заинске, в Сарманово пройдет серия открытых показов татарстанского кино на татарском языке под открытым небом. Бугульма, Нурлат, Елабуга, Тетюши могут стать центрами притяжения для тысяч гостей. Идея проста – объединить все лучшее на одной площадке. Но это не просто афиша, это приглашение к жизни, общению, родному краю. Этот проект позволит побудить интерес, в первую очередь, жителей Татарстана к нашим же родным собственным местам. То есть посещать наши фестивали, посещать туристические места, пользоваться туристическими маршрутами и пользоваться туристической инфраструктурой, которая создана в Республике Татарстан. В этом году особое внимание дворам. Фестиваль дворовых событий Куршефест запущен в мае по инициативе Рустама Минниханова как продолжение программы «Наш двор». Его суть – оживить новые придомовые территории. Их жители сами предлагают сценарии. От концертов до занятий йогой. Лучшие идеи получат до 500 тысяч рублей на реализацию. Мы получили уже более 200 на сегодняшний день. Уже начинаем потихоньку их отсматривать и оценивать. И 1 июля мы уже огласим результаты этого конкурса. Наиболее активные районы у нас сейчас набережные Челны. Следом идет Казань, что удивительно. Из Казани меньше заявок. Хочу отметить небольшие районы. Алексеевский, Буинский, в которых тоже достаточно много заявок поступило. Лето в Татарстане – это не просто отдых, а участие в насыщенной жизни республики и ее развитии. Рамиль Шайдуллин, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. Казань может остаться без федерального финансирования на благоустройство общественных пространств в 2026 году. Как выяснилось, жители столицы показывают низкую активность в онлайн-голосовании. Об этом сегодня сообщили в мэрии. В этом году на выбор предложили 32 парка и сквера в разных районах города. Это скейт-парк в Дербышках, сквер Молодежный, набережное озеро Нижний Кабан и другие. Чтобы программа получила федеральные средства, нужно набрать необходимое количество голосов. Для мотивации людей сегодня мэрия Казани объявила конкурс. Среди участников разыграют 10 айфонов, билеты на концерты «Руки вверх» Надежды Кадышевой, в новый театр Камала и путевку в глэмпинг. Уже сегодня в 9 вечера разыграют 4 смартфона и другие ценные призы. Для участия нужно выложить на своей странице ВКонтакте скриншот результата голосования. Отдать голос можно до 12 июня. Активность, она гораздо ниже, чем в прошлые годы. Если в первые годы мы получали большую активность, в прошлом году мы достаточно хорошо прошли голосование. В этом году активность ниже, и необходимый показатель мы до сих пор еще не набрали. Если тот или иной регион не достигает определенного уровня активности, то он просто-напросто исключается из федерального софинансирования. Это значит, что город Казань рискует в этом случае не получить финансирование на 2026 год по благоустройству общественных пространств. Мэрия города Казань, дирекция парков сквер города Казань решили объявить конкурс, поощряющий за то, что наши жители проголосуют за парки Казани. С 7 июня уже можно в социальной сети ВКонтакте выставлять посты вместе со скриншотом. Если человек голосовал до этого, он может выставить скриншот, что он уже проголосовал. И также поставить хэштеги «Голосую за Казань», «Парки Казани» и автоматически попасть в пул разыгрываемых призов. Болгар был первой столицей Золотой Орды и символом ее богатого культурного наследия. Исторические материалы сегодня представили на Международном Золотоордынском форуме «Пакс Татарика. Генезис и наследие государственности Золотой Орды». Его организовала Академия наук Республики. В Болгар приехали ученые из 40 регионов России и 16 стран. Из ключевых заявлений Болгар вернул себе статус одного из центров ислама в мире. Сирена Васильева с места события. Болгар сегодня стал крупнейшей дискуссионной площадкой для ученых, которые исследуют эпоху Золотой Орды. На международный форум «Пакс Татария» в этом году собрались более 100 научных деятелей из России, Ирана, Марокко, Франции и всего из 16 стран. С приветствием выступил президент Академии наук Татарстана Рифкат Минниханов. Он отметил, Золотоордынский форум проходит в республике раз в 2 года. Болгар считается столицей Улуса Джучи и символом богатого наследия Золотой Орды. В свое время и разделение произошло, Казахстан, Узбекистан, там это разделение чувствуется и в вопросах подхода к Золотой Орде. Совместные вот эти обсуждения, они нужны, чтобы все понятия трактовались одинаково.
что все-таки исходное. Но мы всегда говорим исходный татарский народ. Сейчас Болгар – один из центров для мусульманской уммы России. Сюда едут паломники, чтобы почтить память предков и окунуться в историю ислама страны. Благодаря деятельности Болгарской исламской академии, созданной при поддержке президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина и развивающейся при поддержке правительства Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова, Болгар вернул себе статус одного из центров ислама в России. На форуме обсудили, как был создан средневековой этнос татар, мифы и реальность жизни легендарного полководца Идыгея, воспоминания о татарах в османских хрониках. Всего в программе 140 докладов историков и археологов. Казахские историки создали реконструкцию генеалогии джучидов и определили, какие ветви династии Чингисхана дожили до наших дней. Джучиды сохранились, а в основном это либо гиреи, то есть гиреи живут и в Великобритании, и в Крыму, и на Северном Кавказе. То есть это разные ветки гиреев, которые живут. Они живут среди разных народов. Интерес, конечно, у нас в Турции большой. Турецкая делегация на форум приезжает 8-й год. Ильяс Кемалоглу преподает в университете Мармара в Стамбуле. Эпоху Золотой Орды изучает 20 лет. Сегодня рассказал о браках между чингизидами и византийскими принцессами. После этих браков давление Золотой Орды и хулугуидов на Византию уменьшилось. Пришлось почитать очень много источников, это и персидских, и арабских, и латинских, как бы можно сказать, потому что историей Золотой Орды, конечно, заниматься вообще сложно. Следующие 2 дня форум пройдет в Казани. В Институте истории имени Шагабуддина Марджани выступят профессора из Канады, Японии, Турции и Китая. Сирина Васильева, Игорь Романов, ТНВ, Болгар. С президентом Российского студенческого спортивного союза Сергеем Крюковым встретился в Казанском Кремле Рустам Минниханов. Обсуждали развитие студенческого спорта, а также реализацию ряда совместных проектов Союза и Татарстана. Казанский «Синтез» снова на вершине. 6-кратных чемпионов России по водному поло сегодня чествовали в Казанском Кремле. Раис Татарстана Рустам Минниханов лично поздравил команду и отметил, что успех ватерполистов – результат многолетней системной работы в республике. Легко ли быть лучшими, выяснял Рамиль Шайдулин. Так, хайрлы канар, добрый день. Чемпионы чистой воды. Именно так уже в 6-й раз называют ватерполистов Казанского «Синтеза». 2-й год подряд в их руках золото чемпионата и Кубок России. Сегодня игроков и тренеров пригласили в Казанский Кремль. По традиции спортсменов поздравляет Рустам Минниханов. Поздравляю с блестящим выступлением в чемпионате и Кубке России по водному полу сезон 2024-2025 годов. На протяжении всего сезона команда показывала стабильно высокий уровень спортивного мастерства, командный дух, веру в победы. Благодарность Раиса, Республики Татарстан. Команде благодарность Раиса и сертификат на покупку оборудования. В ответ уже «Синтез» подарил Рустаму Минниханову кубок и медаль победителя. Все эти трофеи отправятся в Музей спорта республики как часть истории большого спорта Татарстана. Спасибо вам огромное за те условия, которые созданы в республике для занятий физической культуры, спорта и в частности нашим видом спорта – водное поло. Без вашей поддержки этих результатов, которые сейчас уже какой год команда показывает, это было бы невозможно. В составе «Синтеза» игроки сборной страны, ветераны и новые имена. За плечами уже 6 чемпионских титулов. Такой путь команда прошла с 2007 года. Последние 2 сезона с одинаковым финалом. Победа над «Спартаком» из Волгограда. Упорным трудом. Больше никак. Ну и надо отметить, наверное, состав команды. Всех ребят и тренерский состав, то, что 2 года подряд в том году мы выиграли титул чемпиона страны и кубок, в этом году его защитили. Это все благодаря большой работе, наверное, тренерского состава и ребят всех. Один из героев финала Арслан Закиров. В решающем матче он забил 3 мяча. Адель Латыпов – легенда клуба. На его счету уже 10 чемпионских титулов. Было интереснее, потому что чуть-чуть по другой формуле играли. Чемпионат, плей-офф, побольше игр стало. Все хорошо отработали на своих местах, менеджеры усилили чуть состав. Тренеры хорошо отработали, но и мы не подвели игроки. Команда уходит на короткий отдых и уже летом вернется в воду, готовится к новому сезону. А пока заслуженные медали, аплодисменты и признание родного Татарстана. Рамиль Шайдулин, Данил Филатов, ТНВ, Казань.
Если вам есть что сообщить журналистам ТНВ, напишите на наш редакционный номер. Сюда можно прикрепить фото, отправить видео о тех событиях, свидетелями которых вы стали. Также можно сообщить о проблемах. Номер работает круглосуточно. Возможно, именно ваше сообщение станет поводом для нового репортажа. Это были новости Татарстана. Заходите в наши группы ВКонтакте, подписывайтесь на телеканал ТНВ и ТНВ Татарща. Следите за нами и в других соцсетях. Сейчас прогноз погоды с Динаром Бодрудиновым. До встречи в 21:30. Жилой комплекс «Алтын-Яр». Счастье быть дома. Просто идем на кассу, покупаем, что нужно, и не отвлекаемся. Да как тут не отвлекаться? Это же аптека «Фармленд». О, опять подарки. Все лето, совершая покупки в аптеках «Фармленд», получай фишки и обменивай их на подарки. В нашей сети клиника Джибадем мы встречаем пациентов со всего мира на их родном языке и предлагаем новейшие технологии, медицинский опыт в онкологии, хирургии головного мозга, кардиохирургии, экстракорпоральном оплодотворении и педиатрии. Наш взгляд устремлен в будущее. С 9 по 22 июня 2025 года Казань примет театральный фестиваль «Наурус» и специальную программу Международной театральной олимпиады. На 8 площадках города фестиваль соберет более 20 коллективов из Бразилии, Греции, ЮАР, Турции и России. 12+. Хорош дуться. Узнаем, в каком состоянии ваша щитовидка. Проверка щитовидки и сахара по суперцене в Гемотест. Казань гордится. Мой ритм. Лучший жилой комплекс страны. Все для жизни от Акбарс-дом. 3 этажа волшебства. Зеркальные миры. Волшебный лес. Неповторимый супермаркет с забавными товарами и многое другое ждет вас во дворце впечатлений. Лента поздравляет с праздником Курбан-Байрам. Колбаса полукопченая Самирель 350 граммов со скидкой 57%. Всего 99 рублей. Все самое выгодное в приложении с бесплатной доставкой. Лента. Холодильник с технологией Full No Frost от компании Pozis – это энергосберегающее охлаждение, сохранение полезных качеств продуктов и отсутствие необходимости разморозки. Здравствуйте, Исянмысы, в студии Динар Бодрудинов. В предстоящие сутки в Татарстане температурный фон останется высоким, как и влажность воздуха. Сейчас подробнее. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Арске, Богатых Сабах и Кукмаре будет облачно с прояснениями, ожидаются осадки. Температура днем плюс 31-32, ночью 16-17 градусов тепла. В Буинске, Дрожжаном и Апастово переменная облачность, дожди повсеместно. Температура днем от плюс 30 до плюс 32, ночью от плюс 15 до плюс 17. В Чистополе, Новошишминске и Аксубаево облачно с прояснениями, без осадков. Температура днем плюс 31-32, ночью от плюс 18 до плюс 20 градусов. В Набережных Челнах, Нижнекамске и Агрызе переменная облачность, осадков не обещают. Температура днем 31-32 тепла, ночью 18-20 градусов выше нуля. В Альметьевске, Бугульме и Урусу переменная облачность, без осадков. Температура днем от 29 до 31 выше нуля, ночью от 16 до 18 градусов тепла. В туристических городах республики также ожидается высокая влажность. В Свияжске днем плюс 30, ночью 17 градусов тепла. Ожидается переменная облачность, пройдут дожди. В Болгаре переменная облачность, дожди. Температура днем плюс 31, ночью плюс 17 градусов. В Елабуге также небольшая облачность, без осадков. Днем 32 градуса тепла, ночью плюс 19 градусов. В Казани облачно с прояснениями, осадки в виде дождя. Температура днем плюс 31, ночью плюс 18 градусов. Атмосферное давление составит 753 миллиметра ртутного столба. Ветер южный, более 6 метров в секунду. Влажность воздуха 45%. Магнитное поле Земли спокойное. Это все о погоде. Удачного начала новой рабочей недели. Всего вам доброго. Кеннергес, умышловался.